Вибач, вибачте, будь ласка, пане Віталій. Я не буду забирати ваш час. Чого? Я не бачу в цьому сенсу. Може, питання якесь красиве з'явиться. Ні, вибачте, будь ласка, питань красивих немає. Все, всі, усі питання, які у мене були, ви відповіли на них у ваших Та, відео. Подивіться регулярно. Там ще куча питань по історії. є. Ну, Можливо, я не такой разумный, чтобы какие такие разумные питання. Ну ничего страшного. Удачи тогда. Ну, коли... и вам тоже, дякую. О, Виталий, ну как-то там рассказывай. Уже, ну, написал или нет? Что? Про Украину. Я ж помню, я ж на тебя даже. Да, я без... тебя я тоже про по происхождению. Ну, вопрос твой, Виталий. Слушай, я. Я бы хотел вас послушать, Виталий, как вы там Задайте с учебником вопросы. истории по Украине хотел вас послушать. Ну Написали вот новый. Победили в конкурсе, заняли первое ты. место по тиражу. Понятно, Полное понятно. Полное государственное как, обеспечение. Э, как Украина появилась вообще? Какие у нее истоки? Там, э, пересказать э, учебник? Да нет, нет, Виталий, я же знаю, что вы даже Это... ученая степень, по-моему, есть или нет? Не имею ученой степени. Преподаватель-методист, отличник образования Украины. Ну понятно, вы вспомните, мы же с вами беседовали на тему, Я как нации появились. Я вас помню, да. По поводу... Есть два подхода, примордиалистский и конструктивистский, как минимум. А в конструктивистском там полтора десятка подходов. Так вам с какой точки зрения? С примордиалистской и... или с конструктивистской? Давайте с точки зрения этнографии или лингвистики. С точки зрения этнографии Это и лингвистики вы будете говорить с этнографом и лингвистом. Я историк. Я вам могу рассказать о происхождении наций и этносов с примордиалистской точки зрения. А могу с конструктивистской точки зрения. Хорошо, давайте с точки зрения конструктивизма. С точки зрения конструктивизма, все нации конструируются элитой. Когда этот процесс начался, есть разные подходы. Кто-то говорит о новом времени, кто-то говорит о новейшем времени, но они конструируются элитой. Я, по сути дела, также могу сказать и про историю. История пишется... Подождите, я же вас ничего не спрашивал. Богатой правящей элитой. Я же вас ничего не спрашивал. Ну, есть, вас интересовало да, происхождение да, этноса наций, да. а вы решили почему-то мне рассказать свое мнение об истории. Я услушаю мнение об истории от тех людей, которые хотя бы имеют минимальное историческое образование, хотя бы три курса окончили. А остальное мнение меня не интересует, вы поймите. Но это все равно, чтобы я высказывал свое мнение о ядерной физике которой я ничего не смыслю. Виталий, хорошо, если вот вы говорите про историю, так вот про историю, про историю, это такая же наука. Я ну, не спрашивал как, э, ваше я мнение об раз, истории ну, а как я науке. Я, Зачем я? вы второй раз мне навязываете Давай, свое Виталий, свидания, профанное Виталий, точку зрения? Пошел Виталий, если... вон! Ну, як з ним ще? Спочатку на то етапах можна було з ним, спочатку на якихось етапах можна було ще з ним спілкуватися, він ще щось там слухав, задавав якісь питання, інколи там питався щось там черв'ячком, вибачте, в задницю залізти, але то таке. А сьогодні вже він це. Його, по-моєму, опустили всі українські блогери. Він ще до мене добирався, вирішив і зі мною поспілкуватися. Розповісти мені, що таке історія з його точки зору. Абсолютно мене це не цікавить. Оцю профанну точку зору я чую кожен раз, і мені будуть кожен раз її розповідати, що еліта пише історію, історію пишуть усі. Зрозуміло, що історики відносяться до ну, еліти суспільства, в тому плані що до інтелектуальної еліти суспільства. Інколи історики попадають і в політичну еліту суспільства, ну, рідковато, на жаль. То еліти попадають, як правило, бізнесмени, державні чиновники, т.д., і т.п., і, і так далі, і тому подібне. От. А мені б хотілося, щоб в еліті була інтелектуальна така еліта. Я не кажу, що бізнес еліта це погано, але бізнес еліта має співпрацювати з інтелектуальною елітою. Ну, у всякому разі, більш-менш якесь таке сполучення існує в цивілізованих країнах. Або в усякому разі, прислуховується бізнес еліта до інтелектуальної еліти, а не розповідає мені марсистську точку зору, що всі знаходяться на услуженні капіталу. Це просто як мечання. Історик. Yeah, історик український. Преподає в школі. Хоч одну научну статтю написав. Написал свыше 15. Написал, да? И, учебник. И, где, и, и где опубликовал? Опубликовал в педагогических научных изданиях. Вы можете, ну, да, на... вы можете набрать мою фамилию в интернете и найти свыше 15 ссылок на мои статьи. Кроме того, вы можете зайти на Википедию, набрать Мою Фамилию на украинском языке. И в конце будет список всех статей. И учебников, автором которых я являюсь. Вы же задали вопрос. Я вам как воспитанный человек отвечаю. Вы как невоспитанный человек. Вы как невоспитанный человек пытаетесь меня перебить и иронизировать. Наберите мою фамилию. В интернете найдете все, что вас интересует. Что я могу набрать его фамилию? А какая у него фамилия? Он не сказал. Дрібниця Віталій Олександр. Дрібниця Віталій ну, Олександрович. Она мне звук викричала. Дрібниця Віталій Олександрович, куда ж ти дівся? Він ще й сидить на стрімі. Боже мой, ще такий на стрімі сидять. Ну, его теперь, глядачи хотя чихо, я Ведь он сам назвал нас назву канала, узная знает эдакий сын назву канала. А теперь же его глядачи будут знать. Историк. Да я уже слышал об этом. Ну, в каких журналах? В каких журналах? -то? Значит, давай договоримся так. Когда ты мне выключаешь звук, я тебя выключаю видео сразу. Молодец. Правильно делаешь. В каких журналах можно почитать твои публикации? Я ж тебе четко сказал, заходи на Википедию. Ну заходи За прямо сейчас на Википедию. Давай Википедию. Да. Так, что... И набирай. Что... Наби... что убивать? Я сейчас тебе напишу, что убивать. Нет, не надо мне писать не скажу. Я напишу. Да не, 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 не надо мне. Надо. Вот, чтобы ты не мучился. Какая Википедия-то? Вот я тебе написал. Да нет, не надо мне. Надо. Писать. Своб... Википедия, свободная Надо. энциклопедия. Вот туда вбивай. Википедия.орг, да? Да. Вон я говори. написал тебе. Ну, говори, чего ты боишься. Дребница Виталий, я тебе написал. Украинскими буквами, вот там, вот там где и. Так, копируем. Наконец-то. Видишь, как помог ну, тебе? Ну, конечно, конечно. А помог. то ты кричал, не пиши, не пиши. Да Может, я ничего напи... не кричал. Я... Кричал, кричал, все же зафиксировано. Нашел статейку с моим портретом? Какое? Какое? Нет. Ищи. Вот Бабин Исаак Имануилович, а ты? Нет. Филиппов Михаила Ивановича. Не получается, да, найти? Как интересно. Ну, конечно, не получается. Хорошо, я для тебя сейчас найду. Оно уже найдет. Так, биография. Родился 28-го. О, видишь, нашел. Листай конец списочка. Это ж надо переводить. Листай на в конец, списочка. Там список литературы. А на русский-то я как переведу? Там список, чувак. Как в конце. я на русский? Переведу, Это твоя да? проблема, как ты переведешь? Через чат ну, GPT ни, тут нигде не сказано, через Google что ты перевод. История. Читай. Тут нигде не сказано, что ты Читай. Український відеоблогер з білої церкви, педагог, методист історії, співавтор підручників з історії України для загальноосвітніх шкіл В дев'ятсот сімсот роках. Навчався в Київському державному педінституті імені Горького за спеціальністю історик, методист виховної роботи отримав диплом з відзнакою Червоний диплом». Ти читати навчися до кінця. Виталий Олександрович. Да. да. да 28-го. Да. Дальше читай. Автор популярного ютуб-канала. Дальше читай. Пропусти этот абзац. Вовсе читай, где татис. учился. Он историк. Я историк. Читай дальше. Дальше читай. У тебя хорошо получается. Пропусти пару абзацев. Я не знаю твоего языка. Пропусти пару абзацев. Найди, ты в 1986 году историка. я тебе сейчас вот... Но в каком там Вон написал, вон написал. В каком журнале ты? ты можешь сказать? Да. прочитай до конца. Ладно, да, ну ладно. До ты конца, прочитай. Я переведу, Итак. Я переведу, Читаю я разберу, тебе что... до конца, да, разберешься. Сидиров, истории Украины, История Украины, спасибо для выпускников, историчная информация, мегалитет, интернет, Все история и так Там списочек. Я не знаю, ну більше ніж півтора десяточка, а ти вже в цей час здриснув. Не вміють вони люди читати у Вікіпедії. отут написано, що Віталій Санич історик, а тут ось написано список його робіт, а тут ось написано, що він вогствитатись. что он отбитник освіти и автор шкільного подручника для этого класса из истории Украины. А потом треба добавить еще и восьмой класс. Но он нашел, читает и все. Побачив уже сын Эдакий, что историк, и Ну Я же говорю, це это натиснул и сдриснул. Привет. Здорово, давай, откуда будешь? Что значит давай? Ну, то есть, значит, давай, говори, откуда будешь. С Хохлянди. Во-первых, на вы и шепотом. Хорошо, быдло хохлянское. Откуда ты не, будешь? Не, походу, быдло это ты. Хорошо, хорошо, быдло хохлянское. Откуда ты будешь? Походу, быдло это ты. Ну, видишь, вам же не нравится, когда со мной так разговаривают. Ну, а какому человеку нравится, когда с ним быдло общается? Ну, не знаю. Вот мне не нравится. Я перейди это на нормальный русский язык. Обратись на Хорошо. вы, и мы с тобой пообщаемся. Хорошо, откуда вы будете? Я буду из Киевской области. Вы откуда? Я из Донецка. Донец, который украинский, или Донецк, который российский. Который российский. Понятно. И о чем хотите пообщаться. Ну, не знаю, о чем вы. Чем вы вообще. Ну вы же Украину Сколько? выбирали специально. Ну выбралась Украина. Вот да, и все. расскажите, почему вы выбрали Украину? Что вас здесь интересует? Да, раз, раз интересует тема войны, как вас там дамбят и правда это? И... да. Шахеды летают каждую ночь. К вам не прилетают? Как Нет. Жаль. Еще какие вопросы как будут? Говорит. Да. Нет, Никаких. Нет. Быдло, которое еще можно и перевоспитать, только дальше уйдешь, не хватило. Потуги, мозгов и великодержавности. На жопу ровненько сел, стал на вы обращаться. Смотри-ка, воспитуемые. Привет. Здравствуйте. О чем общаетесь? О чем общаемся? О газификации Российской Федерации получается да я вас знаю видел несколько диалогов ваших с нашими блогерами понимаю кто вы такой и хочу чтобы как бы это лет на 15 на 20 вы поехали изучать историю наверное норильска нашего угу. так, что -то угу. это то главное желаю есть... без здоровья да. спасибо Там... Там я недавно там был, угу. года два назад, там лагеря меня еще к тебе остались, вопрос. которые деды твои строили. У меня к тебе вопрос. Польский батрак, барину русскому. У меня к тебе задавать. вопрос. Все, права. Все, пока. У меня я к тебе, тебе вопрос, позволяю. шовинист русский. Я тебе не позволяю это польский меня батрак. У меня к тебе вопрос, пока. русский шовинист. Я Украину поставил, Это хорошо. Это добро, что у тих тот Срачка підгорає добре, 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 що я працюю, що наші блогери інші працюють. Ми всі разом чогось та доб'ємося. Усякому разі, геморою у частини росіян ми доб'ємося точно.